поезд. В одном из купе женщина никак не может заснуть из-за храпа за стеной и отчаянно колотит в стенку, но безуспешно. Утром оба встречаются в тамбуре. Она возмущена. «Я вам всю ночь стучала. Вы не слышали, что ли?» «Слышал, конечно. Ну уж, простите великодушно. Так устал, что прийти не смог». Храп нередко становится причиной развода, особенно когда он доносится из недр шкафа. Жену пригласили в гости. Поздно вечером она звонит мужу. «Дорогой, забери меня, пожалуйста, отсюда. Я никак не могу добраться домой». «Ну хорошо, а ты сейчас где?» «Лежу возле лифта на первом этаже». Вечером муж возвращается домой в приподнятом настроении. Жена: «О, милый, тебе удалось найти работу?» «Ага, устроился лифтером в женскую баню». «Подожди, ну разве там есть лифт?» «Да при чем тут лифт? В мои обязанности входит расстегивать и застегивать женщинам лифчики». Девушка эмоционально рассказывает подругам. «Представляете, в ночь на субботу меня пришельцы похитили. Отчетливо помню яркий свет, какую-то панель с кнопочками, и как я плавно поднимаюсь вверх. Дура ты. Это мы тебя в стельку пьяную до квартиры провожали». Встречаются в субботу два соседа. Оба сияют от счастья. Один другого спрашивает: «Какие планы на сегодня?» «Пойдем с детьми запускать воздушного змея». «А у тебя?» «Надо же, какое совпадение. Мы с детьми сегодня тоже тещу в аэропорт провожаем». Муж осторожно трясет жену за плечо. «Эй, ты о чем задумалась?» «Да вот не могу решить. С чего начать субботний отдых? С магазина? Со стирки? С готовки? С уборки? Или уроки с детьми сначала сделать?» На исповеди. «Святой отец, моя жена уехала на выходные, и я переспал с нашей прислугой». «И сколько раз, сын мой?» «Хм, вам это зачем? Я вроде исповедоваться пришел, а не хвастаться». Раньше я недоумевала, для кого по выходным с 6 до 7 утра по телевизору показывают мультики. А теперь поняла. Это для того, чтобы родители могли поспать хотя бы один лишний часочек.